Похоже, нас опередили. Там есть кто-то живой. Слушай, а у тебя необычный запах. Ты пахнешь иначе, чем человек или демон. Скажи, это ты их убил? Обними меня. Ты человек. У тебя есть два варианта. Либо я тебя сейчас демона убью, либо заберу питомцем как человека. Обещаю, во втором случае буду кормить. Да это ж просто сказка.